Всем привет, с вами канал по субботам, и сегодня мы находимся, посмотрите, на территории бывшей усадьбы Владимира Храповицкого. Мы приехали посмотреть памятник архитектуры, который находится в 30 километрах от Владимира. Это Судогодский район, поселок Муромцево. Сейчас усадьба находится в ведении Судогодского филиала Владимира Суздальского музея. Конечно, нуждается в реставрации, но тем не менее, пока от нее что-то осталось, вот мы решили тоже посмотреть. Мы себе купили вот такой вот буклетик, чтобы не запутаться и знать, куда идти. Здесь много очень информации об усадьбе, наверное, об усадьбе. И сейчас будем смотреть, ходить и созерцать историю, так сказать. Вот такая вот стоимость экскурсии. Усадьба принадлежала роду Храповицких, и в начале 18 века Владимир решил перестроить ее, пригласив архитектора Бойцова. Вот. И усадьба включала в себя 70 разных зданий. Вот мы посмотрим, что сегодня осталось от них. Здесь вот находится касса, и вот через поле мы проходим, и вот здесь вот уже будет вход в саму усадьбу. Мы тут углядели, да, что ворота состоят из двух рельс, и здесь, посмотрите, заграничные знаки. Недалеко от небольшого районного города Судогды Владимирской области расположено старинное село Муромцево. В конце 19-го, начале 20 века при полковнике в отставке лейб-гвардии гусарского Его Величества полка Владимире Семеновиче Храповицком здесь был создан великолепный усадебный архитектурно-парковый ансамбль, роскошь и богатство которого поражали и восхищали многих современников. Вот он, самый главный дом, главная усадьба. Очень сильно, конечно, он потрепан, но вот так вот, если прям издалека смотреть, и вообще очень красиво. При входе в главный дом вот такая вот касса есть. И здесь можно купить различные сувенирчики. Даже какой-то вот там вот мерч, футболка с надписью Муромцево. Билеты по 150 рублей на человека, то есть вот 300 рублей за двоих мы заплатили. При входе есть вот такая вот аллея, здесь фотографии и история усадьбы. И посмотрите, как выглядел главный дом, да, когда он еще был целый и невредимый. Летом 1884 года в Муромцеве было начато строительство главного дома по проекту Петра Бойцова. Новый дом представлял собой искусную имитацию старинных французских замков, строившихся в долине реки Луары в эпоху поздней готики и раннего Ренессанса. Вот такая вот небольшая смотровая площадочка, и с нее можно сделать фотографии, можно поближе посмотреть на усадьбу. Если мы с вами представим, что стоим на балконе усадьбы, то вот, смотрите, да, здесь, возможно, тоже был пруд, как я уже показывала, а еще пруды вот там вот дальше, вот мы туда подойдем, там есть вода, и смотрите, вот видите, арочки еще какие-то, сюда мы тоже обязательно сходим и посмотрим. Дом был оснащен по последнему слову техники. В нем было электричество, паровое отопление, водопровод и телефонная связь. Через несколько лет после окончания строительства к дому пристроили новый 4-этажный корпус, в облике которого тема средневекового зодчества была продолжена. Его архитектурным прототипом принято считать замок Балморал в Шотландии, резиденцию британских монархов.
неподалеку от главного дома был построен летний театр, где ставили спектакли с участием местных и приезжих артистов. Также был выстроен запасный дом, располагавшийся среди ухоженных насаждений центральной части парка. Эти строения, окруженные коврами газонов и цветников, вероятно, вызывали у гостей усадьбы ощущение пребывания в одном из старинных уголков Европы. В общем, мы направляемся посмотреть на пруды, точнее то, что от них осталось. Прудов был лодочный павильон. Вот так он выглядел. И музыкальный павильон. Вот музыкальный павильон мы с вами можем наблюдать. Вот, видите, то, что от него осталось. Вот сама усадьба. А от нее вот здесь шли пруды каскадами. И вот таким вот образом вода уже попадала в основной пруд. Так, здесь у нас находится лодочный павильон. Его внутри отреставрировали. И сейчас здесь что-то наподобие небольшого кафе, где можно зайти и перекусить. В июле 1889 года Владимир Храповицкий обратился с просьбой к архиепископу Владимирскому Феогносту с просьбой разрешить в имении строительство храма. Уже в мае 1890 года было освящено место под церковь, а ее строительство было начато в 1895 году. Несмотря на то, что основные каменные постройки усадьбы тяготели к западноевропейским архитектурным формам, для нового храма Владимир Храповицкий избрал традиционные образцы русского зодчества. Торжественное освящение храма во имя святой царицы Александры Римской состоялось 15 июля 1899 года. В начале 1900-х годов началось сооружение новых кирпичных зданий конного, скотного и каретного дворов. Они были задуманы как единый комплекс из 3 корпусов, композиция которого строилась на принципах строгой симметрии, что придавало ему особую торжественность и вызывало ассоциации с дворцовой архитектурой. Автором этих построек также был Петр Бойцов. Здесь использованы его излюбленные приемы – встроенные башни, разнообразие вариантов оформления оконных и дверных проемов, ступенчатые завершения стен, цветовое и фактурное богатство отделки фасадов. Вот так здание выглядит внутри. К сожалению, ни в одно из них попасть нельзя, все заколочено решетками. Можно только вот таким вот образом заглянуть. Вот мы нашли окошечко, в которое можно посмотреть, как сейчас выглядит конный двор внутри. Вот давайте посмотрим. Вот так вот, все вот так вот. Печально.
Точно известно, что Храповицкие были большими любителями охоты и содержали лошадей, собак и декоративных птиц. Несомненно, архитектурные формы конного и скотного дворов подчеркивали особую роль, отводившуюся домашним животным в Муромцеве. Они являлись предметом искренней любви и особой гордости владельцев усадьбы. Посидим на дорожку. Ну что, нам понравилась экскурсия, да, к сожалению, вот очень жалко, что здание не реставрируется. Было бы очень классно, если хотя бы в главном доме, да, была сделана хотя бы небольшая смотровая площадка, чтобы можно было заглянуть внутрь и увидеть, как там внутри. Вот. Ну, будем надеяться, что когда-нибудь, может быть, власти возьмутся за реставрацию. И будет здорово посетить еще раз и заглянуть внутрь. Друзья, наше с вами путешествие на сегодня окончено. Напоминаю, что мы с вами были в усадьбе Владимира Храповицкого, которая находится во Владимирской области. В общем, достаточно впечатляющее зрелище. Обязательно советуем вам посетить эту усадьбу, если вы находитесь где-то рядом, ну и вообще, например, хотите просто красивых фото. Если видео было вам полезным, обязательно ставьте лайк и подписывайтесь на мой канал. Всем пока-пока!